Когда во время презентации вы думаете, что вам что-то попало в горло, и вы начинаете откашливаться, на самом деле это нервный спазм. Опять-таки нервный спазм из-за передозировки воздуха в груди. Так вот, я вам хочу показать одно очень хорошее упражнение, которое называется квадратное упражнение. Его часто используют врачи с пациентами при панических атаках, для того, чтобы они успокоились, для того, чтобы тело расслабилось. Но я его немножко изменила именно для постановки голоса. Не 4 раза по 4, а 4, 4, 8, 4. Вы вдыхаете на 4, задерживаете дыхание на 4, выдыхаете на 8, задерживаете на 4 и в конце сказать т-т-т-т-т, для того, чтобы все остатки воздуха вышли из легких.